Всем привет! С вами снова канал Лика Акрис. И в этом видео мы будем готовить мороженое. И кто тут у нас на кухне уже начал? Привет! Мы сейчас будем готовить мороженое. А для этого Нам понадобится мохито, швепс, такая вот необычная фиговинка, которая называется мармелад, лимон, ну это не совсем лимон, вот тут, короче, лимон, вы не думаете, что это у нас такой красивый лимончик снизу, ну и формочка для мороженого. Итак, мы начинаем. На разделочной доске мы разрежем наши мармеладки. Затем мы все закладываем в наши формочки. Думаю, нам хватит этого, так что теперь будем заполнять. Наши формочки мы уже заполнили мармеладкой и лимоном. Ну а теперь зальем их швепсом и эль фреско вроде бы. Молодец. Я сразу хочу заткнуть, потому что это просто моя любимая. Моя любименькая. О, они всплыли, какая шикарность. Подожди, нет, красненькую хочу я. Иди ты. Подожди. Так, и сейчас время эль фреско. Все, наши формочки готовы. Теперь мы их положим только в морозилку. Вика. Что я делаю? И через 2 часа мороженое будет готово. Пока! Типа сажусь, короче. Итак. Раз, два, три. Итак, мы начинаем. Просто, итак, мы начинаем. Раз, два, три. Ализа юный кулинарчик. Та-да-дан. А Вика, короче, тут со штативом просто бродит. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну да ладно. А мы тут, короче, без пальмы жира басим. Какой лимон. Фак. Лиза. Фак. Лиза. Я боюсь просто, я боюсь резать по-другому, как бы по вертикали, потому что я боюсь.